У нас традиционно первая часть нашего всегда мероприятия здесь это входная зона, где мы встречаемся, знакомимся, кто не знаком, общаемся. Потом приходим сюда, к этому домику Луганской области, который еще несколько лет назад был, к сожалению, в таком занедбанном состоянии. И вот та хваленная, которая все время, я помню, когда жил в Луганске, мне все время говорили, Луганская диаспора, в Киеве там что-то там, что-то там землячество какое-то и так далее. Где же это все землячество наше, друзья? Как раз вот сейчас наше землячество должно проявить было себя, понимаете? Вот, когда с Луганщиной такая как бы ситуация и так далее. Но мне кажется, что наше землячество, кроме того, как осваивать швейцарские деньги, доноров деньги, понимаете, тратить их э, ничем, к сожалению, не занималось, как оказалось, да. Поэтому. Э, Поэтому мы, когда увидели этот выбор, вы, что я еще раз скажу, занедбанный дом. Вот, я хочу поблагодарить всю нашу команду, всех небайдужих, кто долучался, кто ремонтными работами, кто финансово. Это первые, первые, кто зашли в этот домик, я хочу поблагодарить Сергея Валентиновича своя пупа. Да. Сергей, спасибо, Сергей. Витя Острецов, давайте Виктор Васильевича поблагодарим. Григорий Валентинович Приема, Гриша, дякую вам. Это Саша Тимченко, морально поддерживал. Говорил, Гриша, Валентинович, Куба, молодцы. И это тоже стимулировало их. Да, Саня, Саня, а где наши друзья, парни? А Они едут, подъезжают. Подъезжают, да. Вот ребята тоже наши луганчане долучились это, материалами. Ну, короче, кто чем мог и так далее. Потом мы в прошлом году, позапрошлом говорили, у кого есть какие-то вот идеи. Вот сейчас вот прикольная, видите, история с этой картой, да, вот Лиля. Лиля, вы все уже знакомы, наверное. Лиля Плешакова, луганчанка, с 14 -го года переселенка. Это мама моего друга, нашего героя Егора Захисника, который защищает сейчас нашу родину. Вот еще с моих школьных лет Да, да и Лиля так судьба сопала. Лиля работает тут менеджером, администратором, в пирогова. Поэтому мы, как говорится, объединяли наши усилия для того, чтобы и появился этот домик. Ну, я имею в виду в таком виде, как он сейчас есть. И вообще, вот организация наших тут мероприятий была всегда доступна для нас. Если у кого есть какие-то... Идеи, вот вы заходите в домик, у кого-то, я говорил в прошлом году, кто-то что-то привозил, кто-то что-то хотел привезти, не довез, привезет в следующий раз. Может какие-то есть вещи, что-то хотите про Луганск, у вас что-то, чтоб, чтоб оно было. Ну то есть это такой своеобразный музей, здесь музей нашего города, нашей области, не только Луганская, мы все и Луганщины наши. Поэтому у кого есть какие-то предложения, пожелания, э, там, или кого-то привезти сюда на экскурсию, вот Лиля, можете сегодня в течение дня взять ее контакт. И, она всегда с удовольствием встретит. Ну и Любовь Федоровна, которая... Храни... Только... Хранительница. Еще раз. Хранительница. Да, хранительница, да. У каждого домика есть своя такая... Берегиня. Берегиня, да. Вот Любовь Федоровна, я хочу всех нас подякувать. Да, Любовь Федоровна. И от всех луганчан, от всех луганчан, да. Маленький вам презент. Маленький гонорар, да. За вашу работу. От всех нас.